В случае с Народным собранием мы можем сказать, что Народное собрание большую часть, подавляющее большинство своих проектов решений не публикуют. То есть они рассматривают, то есть они очень часто оповещают о том, когда и где у них будут проходить заседания. Они очень часто публикуют повестки дня, но не всегда. Но они практически никогда не публикуют проекты решений, что тоже очень важно. В случае с исполнительным комитетом, как я сказал, как показывает наш обзор, о том, что в ноябре и в декабре проходили заседания, мы узнали только в конце января. То есть за исключением 2 заседаний. То есть одно заседание, по-моему, было в декабре, где они опубликовали видео с этого заседания, и одно заседание было в ноябре, где они тоже опубликовали видео с этого заседания. То есть мы в ноябре узнали и в декабре узнали, что в ноябре было одно заседание официально, да, и в декабре было одно заседание по этим видео. А когда они опубликовали протокола, оказалось, что у них в ноябре было 5 заседаний, и в декабре было 3 заседания, где поднимались важные вопросы. В том числе и бюджетно-финансовые вопросы, в том числе и вопросы, связанные с внесением изменений в закон о бюджете 2015 года. В том числе и обсуждался вопрос о бюджете на 2016 год. То есть это все вопросы, по которым власть должна обеспечивать прозрачность. И не просто публиковать проекты решений, но и проводить публичные консультации.